3 месяца назад ко мне обратился пациент из Магнитогорска с проблемой храпа. У себя в городе он выполнял прижигание мягкого неба дважды, но храп так и не уходил. Ему назначили СИПАП-аппарат, с которым он спал, но не мог с ним спать никак. И тут он узнает, что его друг избавился от храпа, был у меня на оперативном лечении. Тот дал ему телефон, приехал на обследование. Выяснилось, что у пациента хронический полипозно-гнойный синусит. И в пазухах было гнойное отделяемое, выраженное затруднение носового дыхания. Слизистая гнойная отделяемая стекала в нижние отделы дыхательного тракта. Мы выполнили операцию в объеме операции на перегородке носа, подслизистовостомия, двусторонняя этмоидотомия и инфундибулотомия двусторонняя. То есть открытие около носовых пазух, которые были заблокированы полипозно-гнойным отделяемым. В итоге у пациента восстановилось носовое дыхание и ушел храп. А храп был синдромом обструктивного апноэ сна средней степени тяжести. Какие выводы можно сделать из этой ситуации? Нельзя ни в коем случае нарушать алгоритм обследования при храпе. Это поможет вам избежать ненужных операций и быстрее решить проблему храпа. Алгоритм обследования при храпе указан на моем сайте neuronov.pro.